Бог Рюджин. Я сегодня буду так тебя называть. Мне нравится. Рюджин, одно твое существование уже драгоценно, и ты заслуживаешь всей любви. Большое спасибо, что присоединилась к нам. Я хочу поздравить тебя с днем рождения и пожелать тебе всего самого лучшего в этом мире. Спасибо, что всегда была моей опорой. Надеюсь, что из всей любви, которую ты получаешь, моя любовь самая... О, это так трогательно. Я имею в виду, я всегда буду на твоей стороне. Серьезно, это так проникновенно. Это очень сердечное пожелание. От харизмы и энергии, которые ты показываешь во время выступлений, и от твоей музыки меня охватывает огромное волнение. Вилайвы, которые ты проводишь для фанатов, и добрые слова, которые ты им присылаешь в Баббл. Благодаря тебе и всему этому мой день наполнен положительными эмоциями. Надеюсь, от меня ты получишь больше любви, чем сама мне отдаешь. Потому что твое существование для меня — это подарок. В будущем, когда я буду вспоминать свою молодость, я буду вспоминать годы, посвященные тебе. Мне так жаль. Для Рюджин, в твой 21-й день рождения с наилучшими пожеланиями. Мы знаем друг друга уже 6 лет. И я очень рада, что каждый раз могу отмечать твой день рождения вместе с тобой. Ну не плачь. Я встретила такого замечательного человека, как ты, и у нас есть возможность поддерживать такие замечательные отношения. То, что мы хотим быть рядом друг с другом, заставляет меня чувствовать себя очень благодарной. Ты очень особенный и дорогой для меня человек, как и все остальные здесь. Так что, что бы ни случилось, пожалуйста, просто не расстраивайся. Знаю, что рядом с тобой так много людей, которые тебя любят. Включая меня, конечно же. Давай в будущем, как и сейчас, будем поддерживать друг друга. И постараемся сохранить нашу дружбу. Рюджин, ты гордость и сокровище Идзи. Спасибо, что родилась в такой прекрасный день. Как я уже говорил, иметь таких прекрасных друзей, как... Они плачут симметрично. Я правда очень благодарна, что у меня есть такой друг, как ты. Честно, я стесняюсь признаться в этом, но... Ты действительно нравишься мне гораздо больше, чем сама об этом думаешь. Я думаю, что ты очаровательна, и я всегда так сильно беспокоюсь о тебе. Хоть я и не ожидаю, что ты будешь относиться ко мне так же, как я отношусь к тебе, но... Я надеюсь, что ты знаешь, что я к тебе чувствую. Я очень люблю тебя, Рюджин.